Песчинки не бывают капитанами, тем более лисы. А не отделение, значит, забывай. Отпусти шапку. Я сама отпущу. Добрый вечер, сябры мои. Зараз мы с вами туристичный маршрут прокладем. Она не упарься. Сам не упарься. Вы уже тут. Привитание, Яночка и Топочка. Ой, няня Полинка, добрый вечер. Салют, отдай. Не знаю, что. Няня Полинка, ну поможи мне худшей мою капитанскую шапку у Топы отнять. Не-не-не-не, мне это поможи. Яна моя, моя. Вы спрачаетесь, ну кольки можно? Усе надокучило за вашими сварками назирать, правда, сябры? О, чуете? Вот так. Але ж як, мам, одну шапку на двоих потянить? Кожный я ее хочу иметь, тем более, что и нагода есть. Якая? А ты не ведаешь? Не. Сегодня ж морское свято, сусветный день мора. А на море головный кто? Кто? Капитан! Кому яху шапка достанется, той и капитан. Моя! Не! Моя! Ведаете что? Что? Коли вы не можете домовиться, я забираю ее себе. Усё! С этой хвилины я капитан. А так не сумленно. Я потребую справедливости. Так. А свариться справедливо, а усим нам настрой псовать сумленно, тем больше, что сегодня не только день мора, а и сусветный день туризму. Аж ну два святы. Правда? Так. А какой ж их нам тады отзначать? А на во что выбирать? Можно отзначать ободва. Ободва? А я день туризму и день мора, ну совсем разные нагоды. Думаете? А як на конт морского туризма? Заправды! Можно наладить вандровку по морю. Так. Яна, вот сама подумай, это навод лепей. Не просто подороже, а туристичное. Ну так, неадренно, неадренно. Але кто будет нашим экскурсоводом? О, и что робить с посады капитана? Ён более не потребный? Ну, Яночка, шаму. Любый капитан ведает про море более, чем любый сухопутный турист. Ён может быть одночасово и гидом. Правильно. Ну, як згодная, мы с Топом за. Усими лапами. А ты? Не ведаю. А мне треба с глядачами пораиться. Сябры, вы як думаете, схачаться идти не? Думаете, схачаться? Будет цікаво? Ну, добра. Я згадная! Ура! Тады наш морский турпоход починается! Проходьте, проходьте на палубу, не створайте на то! Усім добре меня чувать? Так! А видать? Не видать добра! Тады полный наперед! Морскую песню запявай! 3-4! По морах, по валах, сегодня тут, завтра там. По морах, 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 эх, сегодня тут, а завтра там. Капитан! Ого! Куди мы плывем? Насустрач пригодам. И первый наш припынок в остров. Населенный? Ого, а ты сама погляди. Хуга-чага, хуга-чага. Ужатара, хубаги, горишатара, чипата. О, еще и один населенный. Там вельми-вельми весело. Покажи, покажи. Вось, вось, калиласка, гляди. Весело. Пьяны у нас зараз нацелены. Не вельми доброзычливое племя. Не хочуть, каб ім перешкоджали. Поплыли отсюль, пакуль целые. Поплыли, полный назад. Ох, ох. И еще разок. Капитан, далее куда мы накируемся? Хотелось б туды, где никто нас не покрыл. Обедаю. Новый направок нашего морского подорожжа в остров Вучоных. Мае вельми давнюю гісторыю і славіцца мноствам адкрыццяў. Ого, а дзе ён? Вось жа ён, наперадзе! О, адразу відаць! Разумныя людзі! О,
Такие кидами кидаться не будут. Ага. Британия! Мы тут! Ага. Здається, їм не до нас. Ой, мусик черговый открыть робить. Тады не будем им перешкоджать. Ну что, поплыли далей? Поплыли! Наступный керунок нашей вандровки – мульт-краина! Кто хочет поглядеть цікавый мультик? Мы! Ось-то мы кинем якорь и спынемся. Сябры, гляди! Мультик скончился! Ну что, капитан, протягнем нашу морскую вандровку? Обовязково, только не сегодня. Чому? Бо надійшов час отпочивать. Моракам же сил набраться треба. Так завтра быть бадьорами и плисти далей. Ага, тому объявляю отбой. Чистим зубки и спать. Есть, кэп! Доброй ночи, девчонки и хлопчики! До побачення, сябры! И цікавих вам снов, маленькие. Другий день, теплый день, отплывая за облаки, синий тень, сонный тень, отползая куда далеки, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, ваша ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.